не успевает отмечать их смену. И время, значит, не сожгло сокровища былых веков. Остались семена богов, не стерся негасимый след. Сияет здесь богов Олимпа свет. Боги, мы все вместе собираемся нечасто. У каждого свои дела. Совет наш семейный, и думаю, вы меня поймете. Итак, понравилась мне одна женщина. Она не богиня, но имя ее божественное – Феодосия. Поэтому я считаю, что ее можно взять к нам на Олимп. Я желаю приблизить ее к богам, ближе всего к себе. Зевс, ведающий всем миром, я, твоя жена Гера, не допущу, отомщу, заставлю превратить ее в ослицу. Гера! Опять ты злишься и ревнуешь. Феодосия может действительно достойно стать рядом с нами. Кто ее видел? Я видел ее раньше Зевса. Она каждый день купается в море. И это место в честь нее люди назвали Феодосийским заливом. Ты, Посейдон, бог морей, видел ее обнаженной? Да, и уверяю вас, она прекрасна. Поистине божественны изгибы ее тела. И что же? Я был необычайно взволнован ее красотой и на неделю впал в полнейший штиль. Я рыбу подогнал к ее берегам и велел, чтобы море всегда было добрым к ней. А мы стали подругами. Афродита, ты богиня любви и красоты. Феодосия любит море, стихию, которая дала мне жизнь. А я подарила ей сады, луга и множество цветов, как того заслуживает красивая женщина. Она пришла в восторг от роскоши даров, буквально расцвела. А мой сын и помощник Амур теперь помогает и ей. Поспорю с тобой, Афродита. Феодосия больше любит виноград, и смею это утверждать, поскольку пил с ней вина из лучших виноградных сортов. Она знает толк в виноделии. Дионис! И что же было после того? Мы поцеловались, как и должно. О, аромат уст Феодосии! Я хмелел от них больше, нежели от вина. Помню, все время играла музыка со всех сторон, и вокруг было много людей, праздных и веселых. То и дело кто-то предлагал купить сувениры или съездить на экскурсию. И Феодосия не выгнала вас вон, праздных гулят? Отец,
Она с удовольствием любит веселиться. Какая легкомысленность! Согласись, Аполлон. Я, бог искусств и покровитель муз, предсказатель будущего, не могу так сказать. Она меня недавно попросила составить календарь. Да так хитро, чтобы курорт был круглый год. С ней об искусстве можно говорить часами. В Феодосию влюбляются поэты, а художники постоянно ее рисуют. Гефест, что ты молчишь? Позвольте, я вам расскажу о Феодосии. В ней столько кладов, всех не откопать. И для нее я кузнецом работать рад. Благо, не приходится ковать мечей. А что скажешь ты, богиня охоты и плодородия? Феодосия умела защищаться от врага, но не всегда. Я помню не одну битву, когда Феодосию сжигали дотла, но она, как птица Феникс, способна возрождаться. Вот они, рыцари, защитники Феодосии. Да, Феодосия жива и здорова, и она, подобно нам, богам, бессмертна. Гермес! Я, бог торговли и прибыли, говорю, Феодосия достойная Фемина. Она гостеприимна, умеет торговать. Она яркая жемчужина среди курортов Крыма. Я думаю, мы можем ее к нам приблизить. Да, Феодосия сумела вас всех к себе расположить. А я-то думал вас удивить, познакомить с загадочной и прекрасной Феодосией. Так ей же 25 веков. За это время каких там только не было событий. О возрасте твоем, жена, тактично промолчу. Что мне века? Ведь я бессмертна. Пусть слово свое выскажет Афина. Советом ты ее всегда внимал. Что скажешь ты, Афина, покровительница городов и государств? Отец, я буду краткой. Всем нам, богам, я предлагаю впредь помогать Феодосии, любить ее за аромат горных и степных цветов, нектар цветущих фруктовых садов и виноградников, пряный привкус соленого моря, легкость освежающего ветра. Итак, отныне и во веки веков имя ей Богом данная. Бог